Вот здесь 29-й квартал. Дома. Там вроде 17-й, а там новые дома. Это дом МЖК, кто помнит. Детский сад Бобек. А там степь. Ай-яй-яй, там задувает. Вчера вообще была нулевая видимость. Но сегодня так более-менее. Но все равно на дорогу лучше не выезжать. Все может резко поменяться. Вот так вот.